Привет! Вы на канале ТВ. Сегодня мы будем снимать «Отстаньте от меня». Короче, это мой брат Хасан, а это моя сестра Азиза. И сегодня мы будем снимать видео про моего котика. Что ты делаешь? Играешься с какой-то штукой. Да, молодец. А сейчас мы будем снимать видео, как мы деремся с котом. Нажал. Нет. Я вижу. Снимаю стул еще. Я снимаю стул. Сел. Уйди. Дай мою веревку. Он около меня. Ух, теперь я далеко. Том, иди. Хасан, открой ему дверь. Я его боюсь. Кто-нибудь спасите.